Здравствуйте! Сегодня будем пробовать просвечивать яйца у зеленой канареечки, которая сидит с рыполовом. Сегодня, правда, 5-й день, возможно, еще должны уже какие-то быть изменения. Сейчас сгоним ее. Так, вот мы наблюдаем 4 яйца. 4 яйца. Увеличиваем и начинаем просвечивать. Пустое. Пустое. Явно видно, что пустые. Так, вот здесь что-то возможно, но не вижу прожилок. Пустышки все. Все 4 пустышки. Ну, возможно, оно одно вот из этих двух последних отложено, но я не даю нисколько процентов, потому что яйца на 2-й, на 3-й день начинают наливаться красным цветом. Так я ничего не вижу этого. Да, пустышки.